П'ятого травня у день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні територіальна громада Комсомольська взяла участь у мітингу реквіємі. За традицією мітинг відкрив очільник Комсомольська. Він привітав ветеранів та містян із пам'ятним Днем Перемоги. Теплі слова привітання та щирі побажання доброго здоров'я, довгих і щасливих літ життя, миру і добробуту, адресовані ветеранам та комсомольчанам, прозвучали від голови правління відкритого акціонерного товариства Полтавських газака Віктора Лотоуса. Голови міської ради ветеранів війни та праці Віри Станицької, намісника архієрейського подвір'я Свято-Миколаївського собору Української православної церкви Георгія Граба. Дорогі ветерани, шановні комсомольчани, сьогодні ми територіальною громадою міста відзначаємо 71-ю річницю перемоги. У кожного народу є дати і події, які складають опорні точки їхньої історії. Від ґрунтя історичної пам'яті і національної гордості. Для нас, для комсомольчан, такою знаковою віхою була і буде битва за Дніпро. У героїчному літописі полтавської землі форсування Дніпра знаменна історична подія. Саме тут, на лівому березі річки, були розташовані основні сили наших військ. Які штурмували ворожі укріплення на правому березі, майже два місяці тривало вогняне протистояння? У жорстоких боях за плацдарм на правому березі взяли участь 89-та, 92-га, 252, 375-та, 299-та, 84-та, 116 та 233 стрілецькі дивізії і 37 ма і 53 армії у складі військ Степового фронту. Більше 30 тисяч бійців полягли смертю хоробрих у боях за Дніпро у нашій місцевості. Сьогодні вшановуємо пам'ять тих, чиє життя зібрала війна. Схиляємось у доземному поклоні перед нині живими. Хто приніс через війну? Честь, вірність воїнській присязі і любов до Батьківщини. Дякуємо ветеранам за безсмертний подвиг переможців у найжестокішій війні в історії людства. Ми у вічному боргу перед вами за мужність, героїзм, самопожертву, силу духу, проявлену в боях за рідний край. Ваш приклад наслідують сьогодні воїни комсомольчани Захисники цілісності і суверенітету рідної землі на сході України переконаний, усі разом ми зможемо подолати ті випробування, що нависли над нашою країною відстояти своє щасливе майбутнє у вільній, сильній демократичній державі. Бажаю усім міцного здоров'я, довгих років життя. Нехай у ваших оселях завжди панують благополуччя. Та достаток, і кожен ваш день буде сповнений оптимізмом та бадьорістю духу, мирного неба вам і вашим родинам. Вітаю вас із Днем Перемоги. Першої річниці великої перемоги оголошую відкритим. Самальчане, уважаемые ветераны Великой Отечественной войны, уважаемые участники боевых действий. В жизни каждого народа, каждой нации есть события и даты, которые никогда не будут забыты. Как бы долго и далеко от нас не отходили события победного 1945 года, мы и будущие поколения всегда будут помнить, что это великая победа справедливости над насилием. Мы всегда будем вспомнить, какой ценой завоеван мир, над нашей планете. Мы всегда будем помнить, в каком месте мы живем. Это действительно героическое место, и мы помним из рассказов очевидцев, из книг, из документальных источников, что именно в этом месте проходила тяжелейшая переправа. Именно в этом месте Днепр, конечно, был не таким, каким он сейчас, но тем не менее он был весь в крови. И именно мы помним, что в этом месте, в 60-е, 70-е годы на островах, под разным названием смерти, славы, Наши люди, жители города Комсомольска, долгое время находили свидетельства, не мои свидетельства, той великой трагедии, великой войны. Я уверен, что именно такой праздник, как День Победы, он мог бы стать бы фундаментом, на котором мы могли бы формировать наше гражданское общество. Да, нашей Украины, которая сейчас не имеет значительной истории, и, к сожалению, наверное, у нас больше трагических событий, но именно День Победы, тот памятник, тот День Победы, который, с одной стороны, для нас является памятником тихой памяти по усопшим, по погибшим, по тем людям, которые не дожили до сегодняшнего дня, и которые могли бы стоять бы в этих рядах, но вместе с тем он является таким праздником в жизни утверждать. Силы, добра и понимания того, что какие бы трудности нам не пришлось бы пережить, мы обязательно будем победителями при любой ситуации. Уважаемые комсомольчане, ветераны. Я желаю всем вам крепкого здоровья, мирного неба, всем желаю любви, заботы, окружения, ваших родных, близких, тихой, семейной, благополучной и яркой жизни с праздником днем победы! В нашем городе, к сожалению, уже мало осталось фронтовиков, которые могут рассказать своим внукам, правнукам, как мерзли в окопах, как залечивали раны в госпиталях, как форсировали днепр Вислу, как перекуривали с союзниками. Они наши ветераны, все сделали по совести. Во время Великой Отечественной войны одержали не только свободу и независимость нашей Родины, но и освободили всю Европу от уничтожения. Давайте же поклонимся нашим ветеранам, живым и мертвым, фронтовикам, тыловикам, кто на заводах, фабриках, на полях приближал победу. Вспомним о страшных мучениях узников концлагерей. Поклонимся низко матери, солдатской вдове, которая, невзирая никакие трудности, вывела своих детей в люди и сделала их большими патриотами. Давайте мы, что от нас зависит, сделаем все для живущих в нашем городе живых еще ветеранов. Обеспечим им тепло и уют. Они этого заслужили. Желаю вам всем крепкого здоровья. Мира в государстве, мира в наших душах и всего самого доброго, благополучия и добра. Моя отец Виоргия. Прикамсамальчане, братья и сестры, я также соглашаюсь с тем, что это самый светлый, один из самых светлых дней в памяти человечества. С одной стороны, трагический, с другой стороны, самых светлых в том плане, что мы в лице наших дедов, прадедов одержали тогда победу, как вот было сказано над злом. На мой взгляд, вот э, человек измеряется мерой той любви, которая вмещает его сердце. По этой мере любви мы оцениваем человека, его глубину, его настоящесть, подлинность этого человека. По мере этой любви мы выбираем себе героев, то есть тех, которые могли вместить стоящих рядом своих побратимов, друзей, те, которые любили своих матерей, и за них шли на смерть. Те, которые любили своих детей, свой род, свой народ, свою землю, все это то, что называется словом любовью. В высочайшей степени, конечно, для души человека верующего это в предельном таком, это любовь к Богу. Вот поэтому мы измеряем своих героев. Я думаю, что если эта мера того, что мы называем подлинностью, настоящим человеком, я думаю, что мы не ошибемся, и мне кажется, что тех героев, которых мы чтим сегодня, тех, которых сегодня уже с нами очень мало, героев Великой Отечественной войны, и тех, которые присоединились уже к ним, вот героев афганской войны, которые здесь стоят с нами, героев нынешней войны, которые стоят тоже с нами, это те люди, которые смогли пронести вот эту любовь, вместить любовь, это а в свое в сердце и не просто пойти и исполнять свой долг. Я думаю, что когда человек говорит о любви, когда мы говорим о любви, мы говорим о сверхдолжном, о том, перед чем действительно нужно и нужно поклониться, ибо, ибо если это иссякнет из нашего сердца, уйдет из нашей жизни, все будет механическим и неправильным. Поэтому, когда мы сегодня собираемся и чтим память, героев Великой Отечественной войны, мы говорим о некой преемственности. Мы о том, говорим о том фундаменте, на котором строится жизнь, на котором строится мир. Вот как на крови мучеников возрастала и возрождалась церковь, так на крови героев возрождается род и народ. Как бы это трагично и печально не звучало. Поэтому преклоняю головы сегодня перед теми людьми, которые еще есть с нами, вглядываясь в их лица, вглядываясь в их подвиг, я думаю, что покуда мы его помним, вот как было сказано, не интерпретируем, а помним так, как он есть, вот воспринимаем его, преклоняемся пред ними, помним о них, почитаем их, я думаю, что в нашей жизни должно и будет все меняться на лучшее. Главное, чтобы это оставалось в наших сердцах. Я желаю, конечно же, здоровья тем, кто сегодня еще с нами, вот тем, кто взошел на этот пьедестал тем, кто стоит здесь, но ну и тем Царство Небесное и милости Божией, тем, кого с нами нет. Церковь о них молится, потому что подвиг человеческой любви, когда человек выходит за рамки своего эгоизма, это уже подвиг, близкий к христианству. Я желаю мирного неба, скорейшего окончания всех этих трагических событий, встроить, вместить этот опыт, который мы прошли и проходим, для того, чтобы над нами всегда было мирное небо. Великой перемоги. оголошую закрытым. Присутні віншували тих ветеранів, кому пощастило пройти через горнило битв і дожити до цього світлого дня. Все менше їх залишається в життєвому строю. Даються знаки опалена війною молодість, сирі окопи і блінджалі, хвороби й рани. Їхні груди вкриті медалями, на скронах сивина. Громада вшанувала полеглих у війні хвилиною мовчання та покладанням квітів до вічного вогню.